приходят вопросы, зачем нам кидать дрова в духовку, хотя у нас есть каминная часть, там топить дрова, жечь, а здесь будет у нас готовка. В принципе, вы можете так делать, но если у вас температура 150-180 градусов, вас устраивает. Потому что при растопке здесь дровами, здесь будет градусов 150-180. А если не устраивает, но температура выше, то тут мы жгем дрова уже в духовке. И получаем 300 градусов, 320, пиццу и все, что необходимо при такой температуре.